Здравствуйте, дамы и господа. Сегодня я предлагаю вашему вниманию еще один хедлайнер русской поэзии под авторством. Здесь могу ошибаться, но, по-моему, Ахлупина Валерия Владимировича. Но тот вариант, который для вас исполню я, является народной доработкой авторского подлинника. Уважаемый зритель, это стихотворение о всех нас. При просмотре данного видео вас будет посещать мысль примерно следующего содержания. Ах ты ж мать твою! Вот это ирония! Мы любим тех, кто нас не любит. Мы губим тех, кто в нас влюблен. Мы ненавидим, но целуем. Мы не стремимся, но живем. Мы позволяем, не желаем. Мы проклинаем, но берем. Мы говорим и забываем о том, что любим, вечно лжем. Мы безразлично созерцаем, на искры глаз не отвечаем. Мы грубо чувствами играем и не жалеем ни о чем. Мечтаем быть с любимой рядом, но забываем лишь о том, что любим тех, кто нас не любит. Что губим тех, кто в нас влюблен. Мы любим тех, кто нас не любит, и верим тем, кто предает. Бежим от тех, кто нас голубит, и к тем идем, кто нас не ждет. Мы знаем правду, но чужую, а знать свою мы не хотим. Нам легче жизнь прожить другую. Своей боимся и бежим. Немало знаем мы ответов, вопросов больше в много раз. И любим мы давать советы, совсем ненужные подчас. Мы знаем тайные секреты, что недоступны другим. Но так наивно и нелепо, о них ты знаешь не один. Мы очень гордые создания, просить прощения не для нас. Без вывода и понимания захлопнем дверь не в первый раз. Мы одиночества боимся, как лихорадку и чуму. К друзьям, что рядом, не стремимся и ловим новую волну. Но плохо нам, когда бывает, утихнет новая волна. Кого мы видим у порога? Конечно, старые друзья. Хотим мы многое и сразу, и чтобы было хорошо. А что для этого нам надо? Кусочек счастья и всего. Но мы ленивые приматы и не хотим его искать. Нам проще уши заткнуть ватой, закрыть глаза и просто ждать. Мы любим тех, кто нас не любит. Мы дарим тем свою любовь, кто за спиной смеяться будет и для забавы вновь и вновь назвать к себе, потом толкая, на место ставить, как всегда. Мы любим тех, кто унижает нас за любовь и никогда не изменить простые вещи. От сотворения мира так, пусть даже вырвут сердце клещи, все равнодушно, как пустяк, воспримут те, кого мы любим, кому прощаем все грехи, кому всегда писать мы будем свои наивные стихи. Мы любим тех, кто нас не любит, мечтаем о чужих словах, о долгожданном в жизни чуде, витая где-то в облаках. Стихи им пишем и страдаем, и ждем, что будут нас любить. Хотя всегда мы точно знаем, что рядом с ними нам не быть. Изменится судьба как будто, и тех, кто очень любит нас, отталкиваем почему-то, не замечая важных фраз, не замечая их заботы, их беспокойства и любви. Мы говорим душе, ну что ты? Ведь подождут еще они. Пока имеем, то не ценим, а потеряем, плачем вновь. И любим мы других, и верим, что наша им нужна любовь. Мы любим тех, кто нас не любит. Мы губим тех, кто в нас влюблен. Одних прощаем и целуем, а тем, кто любит, сердце бьем. Уходим пылко, без оглядки, от тех, кто страстно в нас влюблен. Играем с ними будто в прятки, хотя и знаем, поражен. Мы так безжалостно бросаем, без лишних поводов и слов. И лишь потом мы понимаем, что сердце плачет от грехов. Придя домой, снимаем маски, и здесь становимся собой. Мы начинаем верить в сказки и вспоминать свою любовь. Страдаем, плачем мы в подушку, ведь заслужили все не зря. И обнимаем лишь игрушку, а в сердце лишь его любя. Мы заигрались в жизни роли, играем всех, забыв себя. И вопреки своей же воле теряем ценность бытия. Всем спасибо за внимание.